И в чем отличие официантов во французских ресторанах, что здесь они не обслуживающий персонал, а как бы ты приходишь к ним в гости, и если ты себя ведешь неподобающим образом, они могут сделать все. Для этого много делать не надо, что ты больше к ним не пришел, чтобы показать тебе, что здесь ты гость нежеланный. И это здесь окей, нормально. То есть здесь официанты, в принципе, уважаемая профессия. Это не типа, ну не то, как у нас там. Не хочу обижать официантов, конечно, ну не самая престижная, короче, профессия. Туда идут в начале трудового пути. А здесь это взрослые мужчины 40, 45, 50, 55 лет, 60 лет, которые там в этом ресторане работают 20-30 лет. Здесь, допустим, ну, с окрестных домов приходят каждый день ужинать гости, которые здесь живут. Им этого вполне достаточно, этих гостей. Если ты какой-то турист приехал и что-то тут фыркаешь, ну, тебе сделают все, чтобы ты больше сюда никогда... Ты сразу ушел и свалил, и больше здесь не показывался. Здесь ты даже как-то больше заинтересован в том, чтобы с каких -то официанту ну, не то, что понравится, но какие-то с ним отношения. Э, ну насколько это возможно построить, да, пошутить, улыбнуться, показать свою, что ты как бы очень хороший клиент и тебя нужно обслужить, потому что ты вообще такой добрый, пушистый. Ну короче, здесь наоборот. То есть здесь официанты это не, не обслуживающий персонал, это, это условно говоря хозяин, к которому ты пришел в гости, вы как минимум на раунд А то и он как хозяин. Да, он тебя принимает, да, он хочет тебя покормить, хочет тебя угостить. Ну если ты себя как-то частей не нравится, можешь идти домой, короче говоря. Вот такая политика. Ну, не так, как мы привыкли. Поэтому... Ну, может, это из-за того, что ну, ресторан вообще во Франции придумали. Чисто французское слово, французское изобретение. Никогда и нигде такого вообще не было. Так что во Франции это вообще... Совсем совсем другая история, чем дели.